Всем приятного воскресного дня. Так, давайте тогда посмотрим, да, по Булджума, да, пиздяки. Так, сейчас, минуточку, сейчас еще раз проверю. Связь, все нормально, да? Если же не слышно будет, не видно, сразу пишите, либо микрофон включите, скажите. Так, давайте тогда сейчас начнем. Вот у нас, в принципе, на этой неделе у нас ничего особенного не было, кроме новостей, плохих новостей, да, насчет Ирана, США. Ну, основная вот эта политика у нас. Так, главная новость какая была у нас на этой неделе? Сейчас у нас рынок очень новостной, очень сильно реагируют все рынки на любые новости, касающиеся Ирана, США, Израиля. Так, на этой неделе, сейчас вспоминаю, у нас были возобновлены удары, большие, ну, то есть, как сказать, в общем, опять были возобновлены удары по территории Ирана и США взаимными ударами по важным энергетическим, что еще, военным объектам. Вот. В общем, они друг другом обменялись очень такими интенсивными, еще более мощными ударами. Ну, это говорит о том, что пока сейчас никаких вот хороших новостей насчет временного перемирия, даже вот у них временное перемирие, да, насчет этого даже таких хороших новостей нету. Вот, и что еще? Ну, там взаимные обвинения друг друга, да, иранцы обвинения, то есть со стороны иранцев посыпались обвинения в сторону Саудовской Аравии, Бахрейна, Кувейта и так далее, в пособничестве США, в предательстве и так далее. И США тоже, в свою очередь, вот с обвинениями выступили, тоже с требованиями, чтобы они открыли Ормузский пролив, чтобы там не было оплаты за прохождение в Ормузском проливе с нефтетанкеров, с нефтесуден. Так что еще, чтобы они приостановили ядерную программу, что еще, ну и так далее. То есть у всех свои требования. Вот. Так, и еще траурная церемония, да, похорон духовного лидера Ирана прошла на этой неделе, трехдневные траурные эти церемонии были в течение 3 дней, там где-то 41-43 миллиона участников участвовало, говорят. В общем, очень такая вот прям масштабная у нас была, да, процессия похорона, и вслед за этим пошли, ну, как сказать, такие вот очень радикальные призывы, да, убить Трампа. Вот, в общем, вот так вот. Там не только верховного лидера, да, хоронили, но его так супругу, внучку, там его соратников, высокопоставленных чиновников, министров, да, которые были убиты во время первого дня бомбардировок в конце февраля. Так, давайте тогда на этой неделе у нас, помимо вот этих новостей геополитики, да, так, на этой неделе, сейчас что у нас там? Ой, с 14 июля у нас только новости начинаются, а так сделаем, давайте, прогноз на основе фундаментальных новостей, на основе технического анализа с 13 июля по 17 июля. На рынке Форекс, золото, так, что у нас еще, крипторынок, фондовый рынок. Так, со вторника у нас, ну, только по Америке будут новости, 18:30, индекс потребительской инфляции, довольно сильная новость. В это время как раз волатильность обычно усиливается. Так, ну, ближе к новостям на рынке не заходить. Так, если будет выше прогноза, да, вот здесь написано прогноз, это месячный у нас индекс потребительской инфляции 0,1%, говорю по посадкам, да, это усиление для доллара, да, доллар и все долларовые пары, где первым стоит доллар, они будут усиливаться, то есть покажут рост. Если ниже прогноза выйдет, да, что здесь вот по индексу потребительских, что по базовому индексу, в общем, выше прогноза выполза, ниже прогноза выполза, то это плохо для доллара, да, доллар начнет снижаться, а золото, напротив, начинает расти. Вот такая у них корреляция между долларом и золотом, обратная корреляция. Так, в среду, что у нас тоже довольно сильная новость, индекс ценопроизводителей 18:30. Так, ну, по прогнозу 0,0, да, процент. Так, ну, в общем, выше прогноза полсола, индекс цен производителей, тогда это хорошо для доллара, да, для долларовых пар, в том числе для американского фондового рынка обычно тоже хорошо реагирует. Так, для золота, напротив, да, золото начинает снижаться. Так, и запасы нефти, ну, по нефти это прям напрямую ударит по ценам, да. Если у нас будут запасы сырой нефти выше прогноза, сейчас пока нету никаких цифр, да, никаких данных, но ближе к среде выйдут данные, ну, то есть прогноз по нефти. Если будут выше прогноза, то есть запасы сырой нефти окажутся больше, чем предполагалось, то это не очень хорошо отразится на цене нефти. Ну, в принципе, нефть и так, она особо сильно и не поднялась. Ну, правда, на возобновление ударов между Ираном и США она этой неделе немножко поднялась. Но не так прям, как ожидалось. Так, что у нас еще? ВВП. Вот это у нас по Великобритании, 12 часов по Бишкеку в четверг, получается. Тоже довольно сильная новость. Те, кто торгует британским фунтом, им эта новость важна, у нас 0,0, да, так, 0,01% по прогнозу, если выше прогноза выйдет, то британский фунт усиливается против доллара, например, GBP, USD. Можно тогда, ну, там реакцию посмотрите, обычно она усиливается, да, это валюта GBP, USD. Вот.
Так, что еще? Объем розничных продаж, это по Америке, ну, это не очень прям так. Вот это тоже не особо прям так сильную реакцию, не знаю, не наблюдала. Вот это более-менее так, индекс производственной активности от ФРБ Филадельфии, да, ну так, тоже небольшая такая всплеск волатильности. Ну, в принципе, все, да. И по пятнице на что в 15:00 по еврозоне индекс потребительских цен, тоже у них данные по инфляции выйдут. То же самое, если выше прогноза 2,8% выйдет данные по инфляции, тогда это хорошо для евро, евро будет расти. Вместе с ним обычно британский фунт тоже, у них такая корреляция симметрично похожа. Британский фунт обычно тоже подтягивается. Так, а доллар, напротив, обычно начинает падать. Так, ну и вроде бы все. Так, это по запланированным новостям, да, на следующую неделю. Так, теперь технические, да, техническую, как сказать, технический анализ, техническую характеристику. Понятно, по индексу доллара давайте начнем сразу. Индексу доллара у нас, так, сейчас дневка. Индекс доллара у нас на прошлой неделе, в принципе, тоже по вебинару, на вебинаре говорила, что у нас будет там один из вариантов, либо, то есть там два варианта я говорила, либо оно будет в боковике, ну как вот после того, как вот это вот, видите, вот этот вот очень сильный уровень пробил, индекс доллара 100.3, да, вот, и закрепился, и вот здесь я говорила, либо будет в боковике долго болтаться, возможно, там, ну, я говорила, в течение 2-3 дней, обычно рабочих дней, болтается в боковике, потом под конец четверг, ну, где-то со среды и четверга обычно начинается там много новостей, которые влияют сильно на индекс доллара. Возможно, тогда я говорила, со среды и с четверга, возможно, рост будет. Ну, я ожидала больше роста. Но на этой неделе у нас, в принципе, ну, есть посмотреть на более мелком таймфрейме. Так, более-менее такое движение было, не сильно. В принципе, да, то, что на дневке видно, что у нас, видите, подряд прямо довольно сильные бычьи эти свечи. Так, вот это у нас неделя, как в пятницу закрылся индекс доллара, вот это сильный бычий свечой, да. Вот, что я сейчас пока ожидаю. Кстати, да, отскок от вот этого, от нижней границы канала, да, вверх. Так что я ожидаю на этой неделе у нас, скорее всего, в связи с военным конфликтом, с этой новой эскалацией, если там еще будут похожие какие-то события, да, дай бог, конечно, тогда однозначно будет расти доллар, да. Так, а второй вариант, если он, вот так, индекс доллара, ну, тоже такое возможно, здесь у нас есть такое небольшое сопротивление, не такой прям сильно очевидный, 100.2, да, вот, ой, вот здесь тоже у нас возможно. Ну, возможно, вот здесь будет пока капотация, и если здесь нарисуют вот такие свечи у нас с сложным пробоем, то есть такие медвежьи свечи, да, в виде ложного пробоя, и, может быть, не одну, две, там несколько подряд вот такие свечки, то это будет говорить о том, что, мол, ден был что-то, 100.3 ден, если шпецелды, тогда уже дорога откроется. Так, следующий у нас уровень поддержки, так, это у нас, что там у нас уровень поддержки. Так, ближайший здесь очевидно, ну, может упасть даже до 99,5, да, вот, ну, если вот ниже вот этого 100.3 опустится, в общем, наблюдаем, да, за реакцией. Ну, обычно в понедельник у нас рынок слабый, возможно, будет пока доллар, ну, вообще, в основном валюты. Валюты, то есть золото в том числе, да, обычно слабо. Только, может, на американской сессии немножечко будет оживление. Так, давайте теперь по золоту, да, золоту пока глобально у нас сохраняется шортовый тренд, у нас, вот, у нас, видите, максимум все ниже, ниже. Так, ну, золото у нас здесь такую маленькую попытку восстановления сделала, вот с этого уровня она, ой, это что у меня передвинулось, вот здесь, да, у меня был уровень. В общем, маленькую попытку такого отскока показала, так, от уровня 3,940, да, 3,945. Вот, и вот здесь тоже у нас минимум еще больше повышается, здесь у нас тоже бычий пин-бар нарисовался, здесь у нас уже идет к этому сопротивлению 4,200. Ну, вот это вот самое главное сопротивление 4,200, если его проскочит, золото, то есть на более мелком таймфрейме, на часовом, либо 30-минутки, ну, может, в принципе, даже 15 минут посчитать, если проскочит мимо вот этого, то есть выше этого уровня телом, да, свеча, тогда у нас есть надежда, то, что у нас цена обычно делает такие, да, у нас шаги, да, вот, то есть скачала, так теория срыта, то есть касание делает этого уровня, да, который раньше был сопротивлением, теперь поддержки, и потом уже у нас дорога открывается. Ой, что-то замахнулась так. Ну, тут у нас ближайшее, что у нас тут? 4,320. Вот здесь, наверное, так, здесь хороший очевидный уровень, не знаю, 4,360, да, 65. 4,365, 4,370, да, возможно. Но это тоже зависит от геополитики в основном, что у нас там будет с Ираном, да, на этой неделе, США, Иран. Так, и второй вариант тоже, в общем, на 4200 обращаем внимание, вот от 4200, если мы видим на более мелком таймфрейме 15 минутки, 30 минутки, такие свечи, вот как я рисовала, ну, как типа вот, ну, типа вот такие медвежьи сейчас. И вот такие вот медвежьи свечи с длинным верхним фитилем, да, вот тогда здесь у нас будет реакция на вот это, вниз, да,
А если здесь прям такими волатильными большими свечами здесь пробьет, тогда у нас здесь, скорее всего, вероятность, что она закрепится. И, ну, и мы ждем. От 4200 нельзя заходить все равно гулять, потому что опасно, это все-таки сопротивление. Здесь много раз на истории видите, ну, не много раз, ну, достаточно, да, если на более мелкий таймфрейм спуститься, там много раз было сопротивление. А так здесь на большом таймфрейме видно, да, что здесь у нас цена проскочила, но тоже неудачно и скочила. Здесь тоже, да, ударилась об это сопротивление, тоже упала. Ну, здесь уже пробитие случилось. Так, ну, в общем, все равно 4200 ориентируемся. 4200 еще на более мелком таймфрейме хорошо видно сопротивление 4225. Вот этот максимум пока сопротивление вижу. Уж он был беки поставить, то есть именно, да, здесь около 400 повода. Обязательно ждите, как ты ожидаешь сигналов, да. Так. А, кстати, поддержкасы болсо, эгер могул жерден урунуп 4200-ден жакшы медвежий реакцияга көрсөтсө, анда могул биринчи 4060, так, поддержка, анан 4020, и следующий у нас даже можно попасть 4950, да, вот это уровень. Так, ошон үчүн абайлап иштейбиз, кичинекей эме лот менен, бир сделка, екі сделка. Если депозит позволяет, там, $1000, тогда ладно, можно открыть 2 позиции, да, но не больше, желательно, не больше. Так, евро, да, по евро, что у нас? Так, сейчас. Так, Ермек. Они полнарды өтіп тұрсыңдар, Так, Ермек, Аида, всем здравствуйте. Азыр кечирээк келип калгандарга я с вами не поздоровалась, да? Так, я себе микрофон включила, да, Ермек микрофон включила вам. Сейчас в чат загляну, может вы что-то писали, я не знаю. Так. Нет, вроде ничего нету, да? Если что-то, какие-то вопросы по ходу возникнут, можете сразу задавать. Так, еврик у нас, еврик. Сейчас дневку поставили. Ну, в принципе, что на дневке, что на недельке. Я смотрела на недельке. У нас тут такая вот, как сказать, вот здесь уровень поддержки 1.13.280, на скок по турбуру, история, да, тоже здесь у нас был отскок. Так, ну, пока еще евро слабенько смотрится. Сейчас у нас, вот здесь вот, граница каналдан чыгабы жатат, там граница каналдан чыгып, вот видите, у нас неделька, вот эта пятница закрылась вот такой свечой, да, медвежий. Вот тут раз свеча зеленая, два свеча, ну, то есть даже граница, верхняя граница канала жеткен жок, да. Вот. Ну, в принципе, вот что пока был выдавали каратат евро. Улан өйдөрөк жактан область интереса крупных игроков ФВГ, ордер клуб зона, да, мен мисалы 4 сааттан же 1 сааттан областьтарды карайм, ушундай зоналар. Ошол жактан анан сделкага кирем, эгер подтверждающий сигнал болсо, видите, медвежий бар, поглощение медвежьего, да, я тогда захожу в сделку. Так, у нас сейчас пока на, да, в основном сейчас. Так, сейчас пока в данный момент вижу, ближайшая поддержка у нас 1.13.300. Так, ну, если вернут до 1500, то тогда даже может упасть до 1.12.300. Да? Но это не скоро, это, не знаю, это среднесрочно, долгосрочной перспективе может. А пока на этой неделе я не вижу прям такое сильное падение. Евро пока, ну, сейчас у нас что у нас? У нас вроде бы ничего нет по евро, да, на этой неделе. Нет, по еврозоне только в пятницу, да, что-то будет. Индекс по инфляции вспомнил. Ну, возможно, да, в пятницу что-то, какой-то волатильный склад, возможно, если по инфляции хорошие данные выйдут, выше прогноз, тогда евро немножко укрепится. А так, в течение понедельника особого движения не ожидаю. Со вторника по четверг, да, будет, скорее всего, я увижу падение. Ну, хотелось бы увидеть падение, так, туда-сюда. И отсюда отскок мы ждем, да, небольшой отскок против тренда, да, тренд у нас шартовый. Так вот, 13.300 примерно отскок, и реакция будет небольшая. Так, и геополитика, карайс тоже, геополитика так чукался. Хотя говорят, что никаких переговоров не хотят вести иранцы. Но это тоже, конечно, спектакль у нас, как сказать, дипломатические у нас такие, видите, да, ходы, да. Вот. Эгер жакшы мындай кичине анча-мынча надежда укалса на переговоры между Ираном и США, тогда евро немножко поднимет голову, да. Так, и британский фунт тоже, по-моему, такой же, да. Нет, он закрепился, да, я как-то рисовала канал. Ну, канал, значит, он закрепился так на дневке, и Мола имела лучше сделка, как я рисовала, наверное, эту сделку хотела зайти. Да, я вспомнила, это в четверг или в среду была сделка. Так, вот, получается, на дневке что мы видим? На Молджаттан, Чакши, поддержка данная, и Чакши, я сколько полдур на Молджаттан, да? Так, сейчас вот здесь у нас хорошая у нас довольно реакция голосует на Молджатта. История, да, неоднократно, да, у нас очень хорошая реакция была на покупку. Здесь у нас быки каждый раз окупают, здесь у нас сложный пробой тоже, неудачный, опять у нас быки откупили здесь, быки здесь, да? Поэтому, вот видите, здесь очень хорошая тоже реакция была на покупку. Так, сейчас пока евро, британский фунт сильнее смотрится, чем этот еврик, да? Хотя на недельке, сейчас эти лишние поудаляют, он закрылся прям большим медвежьим финбаром, да, вот это мне не нравится, конечно. Ну, хотя здесь тоже, вот тут вот сопротивление 3-4, да, нам могут завтра только именно снимать это муча. Ну да, минимальную ликвидность снял, и пошла реакция, да, вниз, вот это сейчас здесь.
Так, когда такую свечу видим, да, на любом таймфрейме, это у нас обычно однозначно реакция, ну, вероятность очень большая, что не спадет. Сейчас оно у нас корректируется, где-то, ну, ближайший тут такой мини-поддержка субаркена, слабочейн, возможно, понедельник, возможно, вторник, чейн, да, починчик, да, 33, 330, да, зона очень. Так, и отсюда я жду отскок. Еще плюс здесь зона интереса Баркен, но хотя она тоже немножко уже, так, если увеличить, да, она уже отработана, вот эта зона имбаланса, на зону имбаланса, 4 тогда вот. Урон, мол, зона имбаланса, на молде, да, видите, свеча гель, коснулась тут, тогда видела. Так, да, мол, имбаланс на обсылаем, батареечек. Так, и 4 гель имбаланс, говорит, так, что зона, да, возможно, мы можем увидеть, точнее, рост. Так. Ну да, сейчас пока на этой, в понедельник я, наверное, понаблюдаю, ничего не буду делать, посмотрю. Обычно в понедельник валюта сотрудника уже какой-то определенный тренд говорит, да? Вот. Ну и ожидаешь в понедельник, возможно, небольшое падение лот коррекции, и, возможно, здесь по коррекции будет болтаться. Да? Потом ожидаю более такой сильный горный удар. Из-за того, что британский у нас новый премьер-министр назначен, и он еще так, он, ну, в общем, так высказался, что типа вот у него будет твердая, жесткая монетарная политика, потом что еще? Потом инвесторы очень сильно сейчас проявляют интерес к британским компаниям, да, но тоже это поддерживает. Поэтому, возможно, рост будет, вероятность, чего да? Чем у Вибрика. Так, да, мнение. Так. Ну, вот эти валюты, что еще? Основные валюты можно мажорик посмотреть. Швейцарский франк, австралийский доллар, если интересно. Так, сейчас что у нас тут? Одневки аут, да? Австралийский доллар у нас держится в основном за счет ресурсов своих. Там, это железная руда, там что еще? Железная руда, по-моему. Ну, короче, она богата своими рудами. И за счет этого, если там очень высокий экспорт, то это поддерживает австралийский доллар. Так, ну, у нас что тут? Пока, ну-ка, на недельке что тут? На недельке сейчас. Ну да, на недельке пока у нас так, в принципе, тут такой локально у нас восходящий, ну-ка, да, он даже, нет, он даже уже, даже на недельку он даже сломал, оказывается, тренд, да, уже. Вот у нас последний вот здесь был ключевой максимум, он уже его сломал. То есть австралийский доллар я вижу на лонг. Так, вот здесь вот у нас слом был, последнего максимума, да, вот. Слон, сюда цена даже подходила, но она, видите, удержалась и еще вот второй раз, правда, тестирую. Скорее всего, да, на этой неделе тоже она закрылась довольно такой, да, ну, сильно свечой, да, с зелененькой. Так, ну, в общем, пока ожидаю рост. Это на глобальном, да, на недельном, так что посмотрим на дневном. Что у нас тут? Тут, кажется, тоже выход за канал видно. Здесь у нас каналчик, канал значит Кипер. И для укрепления был вот этот канал, начинаем закрепление вот это. Так, она поддержка, да? Поддержка, да? Стыки. Да, поддержка, да, у нас. Отскок есть, да. С поглощениями. Отскок раз, поглощение, и вторая свеча зеленая, поглощение. Ну, то есть, да, когда тут подтверждается, в принципе, ломку, да, глубок. Так, еще что у нас, очень интересно. Ну, вроде бы, да, пока ушел, я пока на рост на австралийский доллар. Это там локально, чирек таймфреймден bir saatlik 15 минут, 20 минут. Ушел жақтан зона на карайс, зона интереса. Ну, я обычно так же захожу. Допустим, здесь у нас что у нас локально интересно, там всякие. Тут снятие ликвидности, ордер, блокинг, баланс. Тут у нас снятие ликвидности, да. Ну, Бякачейн 69, 340. Если Бякачейн скорректируется хорошо, да. Вот здесь вот как раз по FIBA у нас тоже показывает, по-моему, 0,5 зона, да. 0,5 зона, 618. Что Бякачейн коррекция лосо, жақтан. Почему бы нет? Можно зайти. Егер мондай жақшырный сигналдар болса, күчікпен бар, мондай сияқты өте желательно еще поглощение мондай, зеленая свеча артынан чоң болса, поглощение салсам да жақсы, да. Да? Здесь тоже у нас тут тройной баркен, ликвидностер баркен. Так, зона вроде блока тут есть. Здесь у нас, да. Вот. Ну, в общем, шанбой пока. Вон ходит короткого танку. Вот. Так. И швейцарский франк. Ну, кстати, вот эти долларовые пары у нас пока индекс доллара растет, потенциал роста бар, доллар дали потенциал роста көрсетеді. Егер далее напряженность қала берсе, сделка отработала, кстати, тоже хорошо отработала. Правда, не 100%, где-то 95%, да, отработала. До конца до цели не дошло. Так, нам дневка, да, получается доллар, канадский доллар, то есть и доллар, японская иена, доллар, что там на швейцарский франк. То есть где первым стоит доллар, у нас пока в перспективе растет, в среднесрочной перспективе. Долгосрочная это ладно, а уже геополитика там сторон, да, Америка, США, сюда. Ой, Америка, Иран, сюда, так. Нефть USD-CAD, ну, или тут откуда, что-то вот тут кодировку начертила, может, на более мелком тайфрейме. Короче, я хотела лонку зайти, но точку входа не нашла, я вот на этой неделе, я не зашла. Вот тут что у нас, ну, тут огромный баланс парки.
Вообще хорошо было, если мол, имбаланс по Герселе. Я, наверное, ожидала, да, скорее всего. Я говорю, что имбаланс, вроде блок зона на снятие ликвидности размещения, да. Но, к сожалению, пока жетки джов, я могу заказать. Ну, имбаланс хотя бы лучше у меня найти. Вот здесь вычерять все, я бы работала, да, до там, ближайших 90, ближайших зоны. Но я уже с катаюсь в да, и даже, да. Ну, только на дневке, наверное, где тут у нас уровень сопротивления. Ну, короче, до ближайшего уровня сопротивления. Так, очевидный уровень вот здесь сопротивления у нас 1,42 980, да, примерно. Так, сейчас минуточку я зарядку поставлю. Так, все. Так, хорошо было. Пока и по USDK, и то самое. Ну, вот этот USDC то же самое. Доллар швейцарский франк. Вот у нас, кстати, закрылась, видите, вот эта дневная свеча. Мощный бычий пин-баром. Так, здесь оно от области имбаланса еще. Цена очень сильно отскочила. Хорошо, да, отскочила. Тоже реакцию бычий показывает. Пока бы мы тоже не взяли, лонг да, локально. Челик таймфрейм, он вечно тут на нагадаем лонг, да, вот. Так глобально, если там по месяцу, по неделе смотреть, вот пока еще в общем, да, тренд у него шартовый, да, не тысяч. Вдруг мы уловим, что он ключевой уровень, да, сопротивления, видите? Это на недельку тоже видно. Потому что он наш волса, так это получается 1,83 600, да? Ну, это только история немножко, что это долго на 80 сюда. Он наш волса, уверенно уже имеется кто-то, уже тренд поменялся, да, на лонгу. Так, 1,83, ой, 1,84 даже, да? 1,84, короче, почти 1,84. А, да, 84 с копейками. Вот это зеркальный уровень мощный, видите, у нас здесь раньше была поддержка была, вот цена приходила, каждый раз покупатель поддерживали, видите, своим покупками. Здесь тоже цена упала, тоже поддержали, купилась цена. Потом после пробития она стала сопротивлением, поэтому этот уровень на зеркальный очень сильный. Так, и USDGPY, ну, по ней, вот единственное, что USDGPY, он такой очень страшно смотрится. Во-первых, потому что он исторический хай свой обновил, вот у него был раньше исторический хай, 161 900. Он его обновил недавно, на прошлой неделе, так, ой, не на прошлой, на позапрошлой неделе, вот, 162 800 даже он достиг. Вот, поэтому здесь уже страшно заходить так, в лонги, здесь, ну, уже потом дальше будет. А в шорты, что в шорты на дневке посмотрим, подтверждение Бардукена, тут уже шорт Харева, что-то бирок. Я бы зашла бы в шорт, знаете, когда тут у нас лом произошел, вот у нас последнее у нас это, последний у нас прям абсолютный максимум, и вот здесь у нас, ну да, где-то желательно, да, хотя бы вот эту вот точку он сломал бы, вот этот минимум. Тогда более уверенно, так, где это у меня? Ой, не то дела, не то. Я хотела увидеть, конечно, что вот это, ну, сундрып телом свечи, да, потом КРА, РТС область, там, может быть, тим баланс, может, ордер блока, что-то, какая-то зона агент. Нашел джерден, но джерден уже аромат шок, более уверенно, да. Она может упасть даже до, где-то у нас вот здесь вот. Ну да, тут у нас есть уровень паркен. Вот тут, вот, если вот так взять по вот этим свечам, да, по телам, до 158, даже 60 может упасть, да. Хотя она может и сильно упасть, потому что, видите, негізі японская енаны, японский банк Аева, интервенция лата, Аева, чем масштаб, типа, тут еще так вот, ну, Кении валютный банк, ой, японский банк, валютная операция Аева, чем очень пересадит, так, ночь, куда же потуточку ошибку. Ну, вот пусть обновит, потом вот здесь вот эта точка, да, обновит, и вот здесь уже последующий минимум, так, вот здесь у нас уже последующий минимум, да, Сандерса, еще желательно вот здесь какой-то небаланс попался, потому что тип реакция сон медвежья, да, классно. Да, вот здесь, допустим, я представляю, вот тут небаланс какой-то. И отсюда медвежья реакция. Вот тогда шортила. Ну, короче, японскую иену сейчас я пропустила бы, да, ни на лонг, ни на шорт вообще. Так, и еще у нас что? Так, по нефти, да, нефть у нас, ну, нефть отреагировала, да, Аева. Игры, чертуля, игры, парамджан, вот, так, это у нас какие, вот на прошлой неделе, да, на позапрошлой неделе, да. Игры, чертуля, мол, поддержка, даже гипты нашла, хотя я думала, гипки чем-то, мол, я думала, небольшой, сколько была, его слабость показала. Ну, в общем, мы делали на Ранджан был, потом вот у нас на этой неделе же новости вышли по, ну, опять, ну, бомбардировкам, да, между Ираном. Вот она после этого воспряла духом и пошла, да. Так, сейчас пока у нас по нефти, ну, нефть еще слабо смотрится, да. Мол, лимита нашего волса 674, да, так, ну, как первая у нас зона 67 бир, да, 67 бир алтын шалты, да, мол, сопротивление 67 бир алтын шалты, 73 беш, да. Да, уже уверенно гетчименкует. Так, у нас следующее у нас сопротивление, то здесь тоже сопротивление баркен. Сейчас мы причины сдвинем. Так, следующее сопротивление, это у нас, ну да, вот здесь плюс-минус вот эта зона кен. 90, так, вот начиная от 90,
до 94, да, плюс-минус ушу зонаға келишимдин да, эгер могул 81-83 ашып алса, да. Так, на лонг, ой, на шорт пока жок, особо деле эмелер. Ну, на шорт есть немножко признак, бирок бул жума кандай эми конфликт кайра эле мындай затяжной болсо, эч кандай перемирие боюнча сөз болбосо, анда бул көтөрүлөт да. А эгер кичине надежда болуп калса на переговоры, анда бул дагы түшөт да. Следующий. Могул жерде түшө турган, могул жакта ликвидностьтар бар экен, уровень. Бул 69 чейин даже түшүшү мүмкүн, 69-73 чейин. Так, ну и там дальше у нас еще есть зона 67. В общем, по ситуации смотрим, да, я основной только Иран и США мы туда смотрю, так, и по S&P, да, основной у нас локомотив межамериканского рынка фондового, так, это на дневке, в принципе, да, как и ожидалось, это на прошлой субботе очертила, что оно, вероятнее всего, пойдет вверх до 8000. Ну, вначале там 7600, 7800, потом до 8000 пара тотчас. Анткени могул каналдан уверенно чыкты, видите, даже вот мало того, что уверенно чыкты, да, там закрепилась телами, еще могул жакка келип каналдын немесине бирок желкеткен жок, уверенно отсюда сколько болду, дагы келди, дагы протестировал, дагы кетти, это сильный покупатель, да. Еще пока не намерен сдаваться, хотя он уже на историческом хае, там самая историческая цена дойдет, вышла, да, цена. Вот, но пока еще лонг смотрится. Ну, S&P 500 я не торгую, если торговал, я, наверное, здесь все равно бы не зашла, потому что вот здесь тоже есть кичники, так, подожди-ка, тут что у нас? Аралык кичники 7600, ну да, тут уже потенциал тоже азайген. Ну, вот жакта кичники болсо деле ликвидность бар, уже опасно, биякта снимать эти катуу коррекция болушу мүмкүн. Эми өтө деле катуу эмес, но все равно она может, конечно, отскочить, пока у нас на искусственном интеллекте держится, у нас этот хайповая тема лотпай, поэтому пока, возможно, она прям не будет сильно корректироваться, чуть-чуть поснимает вот здесь ликвидности, и потом опять. Пока, да, я в среднесрочной перспективе думаю, готовим, да, чтобы вырывать еще. Вот чуть-чуть на уровень 2000, да, вот здесь вижу вот этот уровень, 7200, так, тут еще 7500, по-моему, было. Вот 7500 в начале, вот этот уровень 2000. Уды кирип, так, 7500, 7400, да? Уды кирип, мондай чоң-чоң свечаларды, медвежь свечаларды катыш керек, да, ушу жактан кызыл свечалар, потом уже будет тогда открыта дорога у нас на следующий уровень, это 7200, да? Вот такие, если мы видим, медвежь свечечки здесь, 7500, 7400, да? Тогда у нас дорога откроется к вот этой поддержке, 7200, 7300, и если бы, ну, да, 1500, да, уже следующий уровень, да? Вот тут уже канал начинает перед кеном, да? Почему маршинку, да? 7100, 7050, да? Ну, вот. Даже вот здесь можно взять вот этот уровень у нас. Вот эта зона у нас зеркальная. Раньше когда-то была здесь у нас сопротивление мощное было. Бабяка купил геген, брок, ну, то есть не могла пройти. Потом она быстрее стала поддержкой. Так, ну и NASDAQ, да, NASDAQ, что у нас? NASDAQ тоже исторический хайлайт дойдет, по-моему, тоже так же караванчик, ну, гневка, да, в принципе, это тоже закреп за каналом боком, по-моему. Так, канал, на конце сегодня. Или на недельке это хорошо будет. Так, сейчас смотрим. На недельке более четче канал будет, да? Сейчас давайте посмотрим. Вот на недельке такой канал, вижу границу вот этого канала, на четке Т. Вот. Раз касание 2, 3, да, в этой зоне приближенная. Тоже так. Ну, там тоже поддержка Адам Гелеб, Хайрас Кукуратов, но пятничная свеча тоже закрылась у нас бычьей свечой, да, удары и удары. Удали исторический хай, уже дальше никуда. Ушел благодаря тоже искусственному интеллекту. Либо чоң инвестициялар, миллиард инвестициялар было, так? S&P 500, поэтому S&P 500, NASDAQ. И там пока рост есть, среднесрочно хотя бы в перспективе. Так, и биткоин, да, биткоин. Так, биткоин, давайте на недельке перейдем. На недельке он у нас прям уже длинная, его жакшылы поддержка еще автор. Да, вот здесь вот у нас, это на прошлой неделе чертеж Торункен. Так, на прошлой неделе, да, вот здесь вот я рисовала, то что здесь поддержка, сопротивление Гельсе 63 900, 64 тысячи. И здесь мы увидим здесь вот такие свечи, вот такие вот. Так, только она у нас что-то красненькое, да, давайте зеленый на все. Лучше такие свечки увидим. Вот такие свечки на этом уровне. Так, 63 900, 64 тысячи, да? Вот, чуть-чуть пониже надо. Уровень, да. Егер мындай волатильный свечаларды көрсөк, жакшы чоң зеленый бычий теловар менен, да, это узун фитилдер менен, да. Это будет как-то сильный покупатель, да, здесь он может пробить и тут уже спокойно уже дойти до 67 тысяч, да, вот этого сопротивления. Так, ну пока у нас крипторынок, оттоки у нас продолжаются, но не так сильно уже, как так у нас, когда уже месяца 3-4 уже оттоки вот это, крипторыноктан темел акчаны аябай чыгарышат инвесторлар, крупный фонддор.
Вот. В связи с этим аева крипторынок очень сильно упал, особенно альткоины вообще на 90-95%. Ну, биткоин тоже упал на 50%, да, практически от своего максимума 126 тысяч. Ну, более-менее, чуть-чуть посильнее смотрите. Так. Пары, ну, на решающий мулке 60, ближайший вот здесь вот сопротивление Бобчукена, ой, то есть мурда поддержка Бобчукена, для Кагель, Баушу, Деден, поддержка, да, была, то есть покупатель, поддержка подскакивала. Здесь тоже отскочила, здесь. А вот здесь у нас так, здесь у нас уже, в принципе, да, здесь у нас сложный пробой, здесь отскок. Вот тут уже сопротивление упало, киркеты. И сейчас тоже пока сопротивление идет, но 64 для наших китен, да, у нас есть такая маленькая вероятность, что отскочит до 67, если мы надо 67-167 тысяч отскочит телом, да, выше этого уровня, тогда дорога откроется. Так, у нас тут есть, очевидно, где-то. Ну, вот здесь у нас есть, в принципе, так, сейчас здесь, более точнее, вот здесь, да. Он может даже отскочить до 73 800, да. Ну, плюс-минус вот эта зона, 72 300, 73 800. Шуачем даже может отскочить. Так, ну, в общем, тоже эффект таймфрейм я бы выбирала именно зоны, где может быть крупный игрок. Цену остановить, ушел там без кирмичных. Покупка по дешевку, наоборот, продажа вода. Так, это ну что? Так, сейчас, давайте. Тут зона, например, интересно, что у нас. Ну, вот этот у нас баланс уже практически отработал. Так, здесь у нас, правда, ордер блок еще не отработан. Вот. Хорошо было бы, конечно, если вот этот ордер блок, ну, по-моему, у нас совпадает по FIBA. Если он совпадет по FIBA, 0,5 придет, так, 0,5. Да, 0,5 зона, да. То есть хорошо, конечно, в идеале было, если цена до сюда провалилась, скорректировалась до, так, вот сюда, да, 0,5 зона, либо 618, да. Здесь как раз у нас еще ордер блок есть. Так, и отсюда хорошо было бы увидеть реакцию бычью реакцию, и, ну, то есть потом на отскок, да. Ладно, тогда пока вот так вот картина, да. Побитку. Все, вроде бы. Угу. Так, кандай миллер бар сверде. Так. И күчүлөгө калдыруу. Так, суроолор барбы? Я смотрю, трейдингке кызыккандар көп, бирок мындай ишке келгенде, мисалы, практикага кылгыла десе, мисалы, мен өзүмдүн окуучуларымдан көрүп атам. Теорияны өтүшөт да, анан практикага келгиле десем, келбей калышат. Бир экөөсү келет, там 5-6 кишиден. Мисалы, мини группам бар, 5 киши окуучу ошолордон. Маста бирөө келет, экөө келип калышат. Калган үчөө вообще дайыма жок. То же самое в группе, публичной группе у меня здесь, да, Wuhan Trade, она Trade Invest, эти публичные группы, тоже вроде бы оттуда спрашивают в личке что-то там, покажите, научите, туда-сюда, но я бесплатно тоже не могу работать постоянно, отвечать. В любое время мне пишут, я отвечаю, конечно, сколько раз освобождаюсь. Но когда говорю, погиб или джаз была, хотите, может быть, если у вас базовые знания есть, давайте тогда продолжайте, пускай джаз была. Ну, только. Как буду тогда развиваться, трейдинг, вот чудо. Так, сурово барбы? Я болею. Так. Еще так, кстати, давайте сурово полса, да, дальше продолжим, да, если интересно, если дать вперед. Так, вот у нас сейчас я трансляцию, да, трансляцию не вижу, трансляция трансляция лайв, так. На горнота шите, горнота, вроде вижу, да, что видно. Так, вот получается, смотрите, здесь я хотела показать, да, то, что сейчас у нас летние каникулы, время спокойно, в принципе, то есть нет загруженности на работе, нет обучения у детей, да, чтобы с ними заниматься там уроками. Так, и рынок спокойный сейчас, поэтому сейчас лучшее время инвестировать в свои знания. Вот, давайте я про это немножко скажу. И вот здесь мне выражение нравится, да, рынок без знаний – это не инвестиция, это лотерея. С правильным обучением, поддержкой – это система, которая работает на вас. То есть, видите, здесь обязательно трейдинг, тем более финансовый рынок, тогда обязательно поддержка и обучение. Так, ну вот как я до этого говорила, да, почему где-то именно классное время для обучения, спокойный темп. Так, дети на каникулах, рынок спокойный и летние скидки. Кстати, у меня есть классные скидки, сейчас вам покажу. Кто хочет обучаться или у кого есть уже базу знаний про практику JPG, стратегия да, ну, как точка входа видится, стратегия менен тоже мучиться, не можно найти свою стратегию, да, без стратегии, это некая стратегия секрет. Результат полсона, конечно, обучение, если нет, что конкретно везем 4 стратегии, доберем. Так, ну вот, например, да, вот какие есть курсы, какие скидки есть классные, да, базовые курсы есть, то есть 0 масштаб до продвинутого. Сейчас я везде делаю по 20-30% скидки, в общем, так, это получается 12 занятий теории плюс 2 месяца практики и сопровождения ментора.
Вот, также у меня еще куратор есть, опытные трейдеры тоже. Нет, она плюс Алайда Сабак перед, да? Вот, получается, полный курс Нульден Баштаб до уверенного, ну, как сказать, до уверенной работы, да, на рынке Белевс. И вместо 50 тысяч скидка 10%, ой, 20%, 40 тысяч будет. Вот это все вместе с теоретическим знанием, плюс 2 месяца практики, плюс пожизненная комьюнити, да, пожизненная поддержка. Меньки студенттерим дайма вот уже сколько, без жарым жил, почти эки жылда қой, эки жылдан бері студенттерим дағыле группамда бар, дағыле аларменен аябай честно взаимосвязаны, офиске келіп жүрүшөт, чогуу ар кайсы мероприятиялерди кылабыз, ар кайсы мастер-класстарга барабыз, семинарларга там, ну, то есть вместе торгуем, вместе анализируем, вместе стратегиями делимся, опытом, да, они тоже меня чему-то учат. То есть очень такой у нас честная связь, да, с моими учениками. То есть нету такого, 2 месяца отучился и все, а потом я не знаю, да, ученика. Постоянно поддержка. Так, онлайн болсо 20 миң сом болот, да, тоже со скидкой. Так, и практический курс, это уже те, которые имеют уже базовые знания, где-то отучился, но у них не хватает практики, не хватает, нету рабочей стратегии, нету стабильного результата. Тогда можете просто сразу напрямую к практическим занятиям подключаться с опытными кураторами. Оффлайн 25 тысяч сом стоит, онлайн 15 тысяч. Вот. Есть также еще индивидуальные занятия, да, это прям полностью под ваши персональные требования, это насчет оплаты под договоренность. Вот такие у нас хорошие эти скидки и предложения. Так, и есть еще готовый сигнальный канал. Это для тех, у кого нет времени обучаться по каким-то причинам, да, либо кто уже, в принципе, обучился, но ему не хватает уверенности, он хочет посмотреть, как другие трейдеры работают, их логику входа, их стратегию посмотреть. Тогда, пожалуйста, сигнальный канал. Здесь готовые точки входа, выхода, ежедневная аналитика рынка, закрытая комьюнити. Вот. Всего 3000 сом в месяц стоит. И в день где-то примерно минимум, когда рынок плохой, ну, минимум там 2 сигнала. Когда хороший рынок, может быть и 5, 6, 8 сигналов в день. Вот. Мои новички там зарабатывают, вот они, получается, с небольшим депозитом, даже вот $50 можно, в принципе, зарабатывать. Так, ну, это на расстоянии, за один месяц, не за неделю, конечно. Так, ну, вот как мы тут поговорили, да, работа на финансовых рынках без поддержки, без знаний, без поддержки комьюнити, это огромные потери денег, нервов и времени. Вот, я тоже из своего опыта скажу, очень много людей ко мне приходили, которые без обучения по YouTube где-то там посмотрели несколько видео и обучались, в смысле, торговали. Потом они сливали, очень большие деньги сливали. Так, вот не повторяйте их ошибок. Вот у нас цены, да, базовый курс 20 тысяч сомов онлайн, офлайн у нас 30 тысяч, да, да, сколько там, забыла уж, практика. Чисто кому практика нужна, от 15 тысяч сомов онлайн, сигнал канала от 3 тысяч индивидуально по договоренности. Вот эти скидки действуют ограниченное время. И все, в принципе. Да, все, что хотела сказать.